добрый вечер. У него могла быть другая судьба и более яркие сценические площадки, и, может быть, более громкие имена актеров. Но он уже 30 лет предан одному театру, Народному театру «Чародей», где нашел свое вдохновение и свое человеческое счастье. Сегодня наш с вами собеседник – главный режиссер театра «Чародей» Олег Клементьев. Добрый вечер, Олег. Добрый вечер. Знаешь, с чего я хотел бы начать наш разговор? Вот мы с тобой выросли в соседних микрорайонах. Я на Чечелевке, ты на Фабрике. Я прекрасно помню ментальность мальчишек тех времен. Это футбол, хоккей, порой небольшая драка возле танцплощадки. А ты, что называется, с пеленок и в танце. Вот как у тебя это получилось? Вот говорят гены. У меня мама, если бы не война, наверное, была бы актрисой. Но так случилось, что в 17 лет она пошла на фронт, и, вернувшись после войны, у нее жизнь немножечко переломалась. Но она вместе с нашей тетей великолепно пела, всегда устраивала великолепные праздники, это были танцы и все остальное. И я, как помню, по словам своего брата и своих родителей, говорили, что я умудрялся, даже тогда, когда у нас рядышком были какие-то поминальные дни, я устраивал, заводил патефон и танцевал вовсю. То есть это было с самого начала. Это чего таким мальчишкой? Да, совсем мальчишка, наверное, только с пеленок появился. Танцы меня всегда привлекали. И по сей день я танцую. Но самое интересное другое, что потом немножко позже, вот мы вспомнили Чечелевку, Фабрику, нас объединял Горбатый мост. Да. И вот благодаря Горбатому мосту я потом попадаю во дворец Ильича, который и дал мне путевку в жизнь именно в хореографии. Спасибо Георгию Павловичу, который, в общем-то, смог, Клокову, который смог нас, мальчишек, фабричных, чечелевских, подобрать, и мы танцевали в ансамбле народного танца «Дружба». И это, наверное, была путевка именно вот в это, именно в хореографию. Пока. Но в танцы далеко ты не пошел, ты ушел в другое. Кстати, вот в связи с этим. В этом году я знаю, что ты открываешь 115-й театральный сезон театра «Чародей». Знаю то, что, как говорили раньше, у театра такие большие революционные традиции, да, раньше вот так говорили, твоих предшественников и полиция преследовала, и расстреливали режиссеров, и театр то закрывался, то открывался вновь. Вот эти традиции вот сегодня как-то влияют на жизнь коллектива? Вы знаете, влияют. После того, как дворец был 2 года закрыт, мы не работали, дворец Ленина закрылся, потом открылся культурно-досуговый комплекс. За эти 2 года энергетика, которая создавалась годами, у нас есть малая сцена, есть комната чародеев, которая обклеена фотографиями того времени, того периода. Масса альбомов осталось того времени. Остались фотографии, да? Конечно. У нас есть удивительные, уникальные фотографии, у нас есть уникальные афиши того периода, у нас есть фотография 1924 года. У нас есть биография одного из участников, который написал свою биографию, когда он начинал еще в 1898 году. То есть история удивительная этого микрорайона. И мне повезло в моей жизни. Потом, когда я уже стал немножко постарше, я ходил в Народный театр Анафрийчуку, во дворец Ильича, опять-таки туда же, но уже будучи юношей. И мне пришлось сыграть в спектакле 20 лет спустя, налево. Михаил Светлов пишет пьесу именно о русско-драматическом кружке района Кайдаки. Об этом мы узнаем немножко позже. И опять-таки благодаря нашему режиссеру, который был не только режиссером, но еще был человеком, который любил все это собирать. Эту всю историю он позже дарит мне, когда я становлюсь режиссером именно театра в Кайдаках. А никогда не было мыслей написать сценарий спектакля об истории самого театра, скажем так? Дело в том, что это не мысль. На протяжении вот всех юбилеев, которые идут, мы всегда начинаем по страницам. У нас есть такая программа по страницам истории театра. И мы всегда начинаем именно с этого начала. Мы вспоминаем первые пьесы, которые ставились. Это Мартын Баруля,
Мы брали фрагменты, это «Ткачи Леси Украинки», мы брали фрагменты из этого спектакля и пытались реанимировать то, что когда-то это было, на их взгляд. Ведь самое интересное то, что за 2 года, всего 2 года прошло, и в 1900 году строится клуб-аудитория на платные средства, собранные за спектакль. То есть какой был удивительный период того времени. И театр существовал, они, рабочая молодежь, завода «Брянки», она, в общем-то, дала нам этот толчок. Потом же наши же участники завода Петровского, завода Ленина были участниками. И то есть зритель у театра всегда был еще всегда в те времена? Был. Тогда было очень много зрителей. И я помню, 70-е годы, когда я ходил в этот дворец Ленина, видел театр других режиссеров, и дворец Ильича всегда был переполнен зрителями. То есть это было вот такой интересный поток. Но сейчас мы тоже не жалуемся, к нам опять возвращается наш зритель, несмотря на то, что у нас был небольшой перерыв. Олег Клементьев родился в 1955 году в Днепропетровске. 1970-1971 годы. Поступает в театральное училище. 1972-1982 годы. Учится в Национальном институте культуры и искусств. 1972 год. Олег Клементьев становится руководителем театра «Кукол». 1976 год. Руководит театром-студией «Синие стрелы». 1983 год. Олег Клементьев становится режиссером театра юного зрителя «Чародей». Тебе пришлось, я знаю, несколько лет, как минимум года 2, ставить спектакли, ну, скажем так, на большой сценической площадке в театре имени Горького. Вот руку на сердце, если положишь, вот не было мыслей тогда, ну, скажем так, рвануть дальше, в Киев, в Москву, ну, на очень большие сцены. Вы знаете, самое интересное другое. Мне повезло в моей жизни. Я был членом правления Союза театральных деятелей Украины, Днепропетровска в первую очередь. И мы часто были на лабораториях. Мне повезло, я был и в театре Захарова, на лаборатории. Марка Захарова. Марка Захарова. Я видел, как создавался спектакль «Сори». И для меня это было интересно видеть Чурикова, Караченцева. То есть, как бы для меня это было... Но для меня, опять-таки, то ли во мне что-то такое... Вы знаете, я не мог передать народный театр. То есть для меня это было основой. И вот какие-то корни Днепропетровска, как бы где бы я ни был, я всегда чувствовал себя все равно в гостях. Поэтому вот даже и мысли такой не было. Хотя был период, когда мы в 2000 году были на фестивале в Белоруссии, и мне предложили возглавить театр национальный. Взять театр, мы там получилось, что мы были на фестивале, и нас там полюбили. Я был у министра культуры в гостях, мы сидели в кабинете, пили с ним кофе, и он говорит: а приедешь к нам? Я задумался, но так и не смог. То есть, ну, не знаю. Родная, что-то родное, дух родной, он, наверное, дороже всего на свете. Уже что-то есть, что тебя не пускает? Не пускает. И тогда не пускала. Хотя я бывал и в Питере ездил, и на спектакле катался, и в Киеве, и где только не был, но это все родное, близкое. Кстати, насчет кофе, поверь мне, кофе хороший не только в министерских кабинетах, здесь тоже, пожалуйста, пей кофе. А я тебя еще вот о чем хотел спросить. «Чародей» позиционируется как полупрофессиональный театр. Он народный, но позиционируется как полупрофессиональный театр. Как это? Что это? Дело в том, что был такой период, когда мы работали как театр-студия. Но это было вызвано тем, что это начало 90-х годов, когда происходил такой процесс, народный театр как бы вымирал, становились студии, как бы основа, и на полупрофессиональный уровень выходили. И у нас на базе нашего театра было 8 актеров, которые получали зарплату благодаря платным спектаклям. То есть мы уже как бы являлись, и ребята, которые заканчивали наше театральное училище, училище культуры, они же были участниками нашего театра, они же играли спектакли на выездах, мы тогда очень много работали. Потом происходит процесс, когда ты понимаешь, что народный театр, он имеет свои законы, свои традиции, свое творчество. Мы всегда давали платные спектакли. Был период, когда мы об этом забыли, дворец закрылся, были перепития и так далее. С этого года мы опять начали давать платные спектакли. Естественно, есть актеры в театре, вместе со мной идут нога об ногу уже 36 лет. И они уже давно
профессионалы. Вот Анатолий Гридин, он закончил в свое время театральное училище, режиссерский факультет. Он уже, как говорят, дедушка на пенсии, но при этом он до сих пор в нашем театре. И меня, знаете, вот у меня гордость распирает за то, что вот есть такие люди, которые, проработав у станка, бригадиром или еще где-то, они приходят в свободное от работы время и отдают свою душу театру. А когда они уже начинают зарплату получать, это уже нечто другое. Специализация другая. И, наверное, от этого, ну, я привык и костюмы делать сам, и даже где-то сесть за машинку, прострочить самому, где-то что-то придумать вместе. А там уже дележка идет стопроцентная, как бы, знаете, вот если ты взялся за народный театр, веди его до конца, а где-то меня, где-то в чем-то. Поэтому я горжусь тем, что действительно полупрофессиональный, потому что с нами работают и профессионалы в том числе. Знаешь, что мне это напоминает? Ты рассказываешь, а я синхронно думаю вот о чем. Когда у нас футбол был полупрофессиональный, мы выигрывали самые замечательные матчи. Когда он стал профессиональным, что в России, что в Украине, когда ребята играют за большие деньги, вот как-то что-то не то получается, да? Это точно. Олег, а вот, кстати, об актерах. Ну, для тебя не секрет, ты это более меня знаешь. Ну, сегодня, если не все, то, наверное, каждая вторая юная особа мечтает о большой сцене, о большом экране, о красной дорожке. Ну, это речь о больших форматах, да? А как сегодня, вот, ну, скажем так, по спортивной терминологии, с длиной скамейки запасных у актеров? Вы знаете, самое интересное то, что вот на протяжении многих лет много ребят, и вот начиная еще с самого начала, у нас была так Таня Полежайкина с Приднепровска приезжала к нам, она училась в нашем театральном училище, потом поехала в студию Табакова, закончила, и работала у Марка Захарова. Как сложилась ее судьба, сказать трудно, не знаю. Я знаю, что она в массовках работала и так далее, осталась в Москве. Мне очень приятно, что у нас есть такая удивительная актриса Наташа Ира Синицына, которая работает сейчас в муниципальном театре кукол уже на протяжении многих лет. Саша Сивун, который тоже профессионал. То есть, если так пересчитывать профессионалов, эта плеяда очень большая. И коллектив, был период, когда у нас, вот когда я в Доме пионеров работал, у нас был такой интересный момент. 30 рублей, 30 детей. 60 рублей, 60 детей. Это что значит? А вот такие ставки у нас были. Полставки 30 рублей, и ты должен был с 30 детьми работать. Я, конечно, дошел до 120 детей, на 2 ставки я работал. И для меня это было здорово, что вот у нас вот выходцы, вот Миша Гольдемер, о котором я вам говорю сейчас, и Игорь, они вышли из этого кукольного театра, с которого мы начинали. Потом они стали драматическим театром, то есть там же ставки делились и пионерской эстрады, и художественное слово, и приветствие пионеров, все в комплексе. Вот, в общем-то, с этого все начиналось. Но замена у них есть? Вот насколько сегодня, скажем так, и та же скамейка длинная в театре «Чародей»? Новые актеры. Новых актеров очень много. Дело в том, что на протяжении многих лет я брал детей, ну, детей уже, ребят постарше, подростков, начиная с 7-8 класса. 6 лет назад меня так как бы осенило. А почему не взять малышей? Я беру первые классы. Сегодня это уже 6 лет образования. Ребята, которые у нас есть, Настя, безрукавая актриса театра, хотя она еще школьница, но она фору даст любому профессионалу. Почти безрукого. Да, да. И у нас есть удивительный мальчик, Армаис Арутюнов. Этот мальчишка тоже 72-я школа, армянин, с тяжелой дикцией. Понятно, что есть немножечко как бы акценты. В театралку он не поступил только из-за того, что акцент, но он великолепный актер, отлично работает. То есть и вот такие ребята вырастают. У нас сейчас коллектив, начиная от 6 лет детки до 62. 1987 год. Театру «Чародей» под руководством Олега Клементьева присвоено почетное звание «Народный». 1988 год. Гастроли в столице на ВДНХ Украины. 1989 год. Театр «Чародей» завоевывает гран-при на фестивале «Театральные игры» в городе Химки Московской области. 1990 год. По инициативе Олега Клементьева организован детский театральный фестиваль «Чародей собирает друзей».
1992-1993 годы. Олег Клементьев работает режиссером театра русской драмы имени Горького. 1993 год. Спектакль «Тиль Уллиншпигель» занимает первое место областного фестиваля театров. Ну почему режиссер? Ведь человек, который близок к сцене, так хочется сыграть Чацкого, Гамлета, скажем. Да, я в театральное училище поступал как актер и думал быть актером. Но вы понимаете, есть такое, вот что-то такое потянуло, меня очень трудно ставить. Я сам режиссер. И будучи актером, мне было бы, наверное, трудно работать, хотя вот был такой, когда Владимир Саранчук предложил мне участвовать в спектакле, я испугался, честно скажу. Я побоялся, что я не смогу с ним работать, не потому что мы уже как бы, режиссура — это вещь немножечко другая. То есть я начну сам режиссировать, и я не смогу работать так же слепо рядом с режиссером, который тебе доверяет, который делает. Поэтому я по сегодняшний день, с 90-го года, играю в спектакле «Главное в свете дети» «Волка». И вот по сей день у нас в репертуаре этот спектакль, мы его играем раз в месяц, дети с удовольствием его смотрят, мой младший сын вырос на этом спектакле, вот он музыку там написал, Сережа мой, и он каждый раз спектакль смотрит, говорит, я не могу, я плачу на этот спектакль. Да, я так понимаю, есть, что... такой момент идет. Я так понимаю, что не захотелось попасть под чужую творческую власть. Да? А то, что касается спектаклей своих, я с удовольствием играл в спектаклях. У нас был «Чуманова бы ваши дома» играл, брата Лоренцо. На «Рампе» я получил лучшую эпизодическую роль. Вот, хотя я, казалось бы, уже профессионал, но там не является. Это не являлось так. Вот так бывали случаи. Я где-то в эпизодах использую себя, где-то как-то бывает, что на себя брать пьесы я стараюсь не брать. У меня есть актеры. В общем, методика такая, как у Рязанова, я смотрю. Где-то чуть-чуть краем пройти. Наверное, да. Вот мы сейчас делаем интересную работу Андрея Курейчика. Удивительная пьеса «Потерянный рай». Адам, Ева, Авель, Каин. И я в себе взял роль Господа, голос из Осветительска, где я буду работать на свете, буду оттуда в микрофон работать с ними. Не потому, что я хочу быть... Нет, потому что я понимаю этот материал как режиссер, я его чувствую вот так, как я его чувствую. Как примет зритель, мы уже увидим. Я думаю, в апреле месяце будет премьера этого спектакля. Горят мои взрослые, там работают два актера, которые вот Раиса Науменко, Николай Еременко. Это возрастные актеры, которые уже у нас очень взрослые, и молодежь, рядом с ними студенты, их сыновья. То есть по возрасту очень интересный вариант. И вот тоже, казалось бы, за кадром. Не обязательно режиссеру быть на сцене. Режиссер должен наблюдать со стороны. И мне это как бы ближе, это мое родное. И вот я чувствую себя в этом лучше. Лучше. Олег, в школе речь коснулась репертуара. Вот, кстати, как подбирается репертуар? Это волевое решение режиссера, в данном случае Олега Клементьева, это какой-то коллективный разум? Или вот есть актерский состав, который может сыграть это и это, а вот это не его? Вот как здесь вы формируете свой репертуар? Вы знаете, я начну с того, что я близнец по знаку зодиака. Я настолько разный, что сегодня я хочу театр импровизации, и мы сегодня делаем спектакль за 3-4 репетиции, так, ребята, играем. Есть такие моменты, когда мы очень долго строим спектакль. Он режиссерский спектакль с метафорами, с какими-то нюансами и так далее. И в моем видении, то есть, опять-таки, большая часть, конечно, репертуара идет от меня. Но бывают случаи, когда приходит актер и говорит, я хочу поставить, пожалуйста. Все равно, как бы мы ни хотели, режиссер выбирает пьесу от своей души. Вот если у меня в душе зародилось, если я не зародил актеров, были такие случаи, я читаю пьесу, вижу холодные. Все, я пьесу откладываю, как бы она мне не нравилась. Но если я увлек, был такой момент, когда мы в 2000 году на «Рампе» заняли гран-приз со спектаклем Леонида Андреева «Жизнь человека». Актеры не понимали, что они играли. Он настолько был метафоричный, я говорю, ребята, я не хочу забивать вам голову теорией, я не хочу вам долго рассказывать, есть задача, события, все, больше не надо ничего, играйте. И только тогда, когда мы отыграли спектакль, когда мы увидели видео, актеры поняли, в чем они участвуют. С тех пор они подобные вопросы не задают. Они доверяют режиссеру.
Если есть такое доверие, есть театр. Если этого доверия нет, а идет режиссер сам по себе, актеры сами по себе, где же эта сценическая связь, о которой мы всегда так красиво говорим? Самое важное — это вот все три кита: это сценография, автор, режиссер и, естественно, актеры, которые должны впитать это все в себя. Потому что любой предмет, любое все это должно быть живой актер, а не живой режиссер. А режиссер придумал, а актер должен все это отработать. И я уже ухожу, на генеральных репетициях все, я уже даже не смотрю. Они сами все делают. С 1994 года Народный театр «Чародей» является постоянным участником международного фестиваля «Рампа», а в 2000 году завоевывает гран-при фестиваля. 1998 год. Олег Клементьев награждается дипломом 4-го международного фестиваля молодежных театров «Рампа» за лучшую режиссуру. 2010 год. Театр получает диплом в городе Слуцк за активное участие в фестивалях Белоруссии и развитие международных культурных связей в области аматорского театрального искусства. 2011 год. Театр «Чародей» под руководством Олега Клементьева занимает первое место на международном фестивале «Славянский венец» в Болгарии. 2012 год. Олег Анатольевич удостоен благодарности губернатора за добросовестный труд, профессионализм, инициативу и творческие достижения. Сыграть своего героя любому актеру, ну, здесь мало профессионализма, да? Здесь нужно войти в жизнь своего героя, почувствовать, ну, какие-то тонкие грани его характера, его бытия в этом мире, для того, чтобы точно, ясно, искренне этот образ осуществить на сцене. Вот сегодняшний актер, твой актер, другой актер, у которого сегодня, ну, масса своих житейских проблем, он способен вот настолько точно и тонко входить в образ? Сегодня может. Дело в том, что опять-таки, и, наверное, всегда это было, ну, может быть, когда-то, пару столетий назад, когда театр был не спеша никуда не Островского время и так далее, когда люди приходили для того, чтобы покрасоваться в театр. Сейчас темпоритм жизни другой, люди живут в другом измерении, эмоциональный ряд совершенно другой, гиперактивных детей больше, чем надо, поэтому на них все строится. И темпоритмы, почему я спектакли делаю не больше часа, ну вот «Гроза» у нас в 2 отделениях будет однозначно, а то, что касается для детей спектакли, у нас идут они от 45 минут до часу, потому что я прекрасно понимаю психологию ребенка. Ребенку надо все время подавать. И, как правило, наши детские спектакли не идут через игровую форму. То есть идет спектакль, бах, игровушечка какая-то пошла, они тут подвигались, опять пошли, опять. И я не могу сказать, что дети взрослые. Такого не бывает. Актер или есть, или его нет. И, как говорят, театр народный, самодеятельный, любительский, какой угодно. Или театр есть, или его нет. Можем в театр прийти профессиональный и заскучать. Ну, актеру, как, наверное, любому человеку творческой профессии, тут, я так думаю, или боженька дал, или не дал, да? Да. И не обязательно иметь, как говорится, образование, с учетом, что мы работаем по тем же канонам, по тем же направлениям. Вот у меня школа искусств, есть театральный класс, вот он сейчас 1-й, выпустил уже 1 класс, сейчас вот 2-й идет. То есть мы идем по всем направлениям, того же театрального училища и так далее. Да, чем мы отличаемся? Примеров того в истории достаточно. Федор Иванович Шаляпин начинал не с консерватории, а с песни, с голоса. Олег, я отдаю себе отчет в том, что, ну, каждый из нас представляет для себя счастье по-разному, каждый счастлив по-своему, да? Вот я тебя вижу счастливым человеком, я не ошибаюсь? Да, я очень счастливый человек. У меня удивительные 2 сына. И, наверное, это, вы знаете, у меня слезы на глазах, когда я говорю о них. Старший у меня работает вместе со мной, хотя он начальник пресс-службы завода, трубного завода. И при этом совместитель, звукорежиссер и пишет музыку для театра. Он вырос в театре у нас. И был актером, и сейчас он играет в «Коте в сапогах» короля. Младший в Киеве. Вот он уехал в Киев. Он нашел себя там. Он был участником «Фабрики 4», стал финалистом «Фабрики». Сейчас его заметил интересный продюсер «Паранормальных». Вот. И он, сейчас создана группа 7 цифр. И он уже поет, как... Хотя он тоже был актером театра. Он родился в тот день, когда нам присвоили звание народный
И у него по жизни это вот все время театр, Значит, да, театр, линия вокал. выстроенная была Да, туда. и они оба владеют инструментами, при этом не имея никакого музыкального образования. То есть вот опять, ну как-то вот так все вот пошло. Сейчас Ну, у меня жена пела в свое время в хоре, у нее идеальный слух. То есть вот где-то что-то они так все это приняли. Поэтому я счастлив, потому что у меня такие замечательные дети. И такой удивительный театр, такой дворец, который меня вот на протяжении многих лет поддерживал. И потом вот сейчас это наше здание, которое мы любим, и атмосфера у нас не пропадает. Олег, спасибо за разговор. Я очень рад, что сегодня имел возможность общаться с счастливым человеком. Еще раз спасибо. Спасибо. Спасибо.